哇，那车子怎么搞的？小心小心！好恐怖哦！打滑了吧？赶快走，赶快走！那前面。Нет, я раньше приехал. Ух ты, блядь. Твою ж мать, блядь. The speed of a running machine from a slow walk to a fast run. Exercise bike. Exercise bike. Erin likes to use the exercise bikes when she goes to就他的那个对，然后我就觉得还不错，然后。Вот, держи его, держи, Фок, держи его, держи, держи! Держи! Вызывай ментов, ментов вызывай! Фокус черный, Николай, 604 РМ! Вызывай гаишников, мужики! Прямо бей его нахуй лобовую! Мужики, он...
Мужики! Он едет! Где его, блядь? Телевизор стоит, и видно, короче, все. Ага. Короче, девочка начала тонуть. О, Красавчик. я тут на этом уехала почему-то. Сука, ебанько ебаная, блядь. Пугало ебучая, сука. Черт ебаный, блядь. На. Я Лёх, Лёх!
доїхали, а? Тяжкий состав. Отак-то. Надежные эксплуатационные характеристики представленных у нас шин обеспечивают оптимальную устойчивость и отличное сцепление на дорогах с самым разным покрытием. Что? А что такое? Ты ой заколебал. А крутой или что? Что ты говоришь? Отъедь, вытащить машину надо делать. Ну так ты так и скажи, а что ты тут пиликаешь? Что ты говоришь, что ты хочешь, поднял голову? Чтоб ты отъехал. Ты Что ж видишь, ты еду, не буксире мешай, блядь, я опаздываю. Блядь, деловой нахуй. Блядь. Да, делаю ремонт.
А передо мной влез, придурок. Ну, моргнул, извинился. Блядь, что делаешь ты, ёбаный в рот, блядь? Сука! Ебать, пизда тебе, чувак! Заебись, разбил 3 машины, блядь, пизда, нахуй! Разбил, блядь, 3 машины, ебануться, блядь. Бля, его нахуй сбивали, у того чувака, это прикинь. Ебать, пиздец. Ух, нихуя себе тёлка дает, ебать. Это расистка, потому что ей машину расхуярили.
мать нахуй. Вот в матче Волгарь-Том я тогда поставлю уже на Волгарь. А я на Том, естественно. Да, зря. Да что зря-то, Волгарь, ну команда середняк откровенный. А Том набрала ход и действительно рад. Приехал. Твою мать, куда ты, блядь, едешь?
Долбоёбка, блядь, ебанутая, нахуй. Несколько машин. Постоянно идет уборка взлетной полосы. Все эти дни пасмурная погода. Постоянный снегопад. Поэтому как раз ночью еще. Поэтому Нет, вечер наступает. Считает, а ты он сейчас выполняет требования этого. Ты дурак, что ли, а? Одним нравятся сказки о хрустальном. Ты что делаешь?
бухает. Да ты еблан, блядь. Экономия, когда за звездочкой скрыты условия. Теле2. Никаких звездочек и скрытых условий. Бесплатные звонки на Теле2 Владимирской области. Потому он так везут, все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут? Кобыла, блядь, разожрала рожу. Пошла нахуй, дура!
падаешь, дура. Эх ты, сука, блядь! Ты мне на ногу наехал, урод! делаешь? Дура! По башке, сука, получишь, блядь! Я ребенка твоего не трогаю, Ты сойди с нихуя. дороги, ты что встала-то, не Ёбаная, пойму. блядь. Кобыла, По блядь. башке, сука, сейчас получишь, блядь. Еще раз до машины дотронешься, блядь. Уебище сраное, блядь.